На кота ругается. Тот сидит перед стеклом. А чернышке очень нужна вон та шишечка, которая тут висит. Я им полегче даю, они их таскают по всем деревьям, потом закапывают еще. А эту решила привязать. Ну и вот чернышечка сидит, ругается на кота. Оп. Котя пошел караулить на окно. А чернышка вот сидит, ждет. Когда уйдет кот, ну и я, наверное, вместе с котом. Да? Ушки такие разлетаются. Дусенька ушла куда-то. Видимо, наелась. Иди ешь, иди. Нервничает, нервничает. Хвостом своим дергает, хвостиком. Ну никак. Мне-то ему пукать не хочется. И страшно, и хочется. Да хватит ругаться, иди ешь, да и все. Девочки маленькие, пушистые. Что ты там все лазишь? Эх, шишка-то уже рядом. Никак. Нет. На ее всю закрутила. Вокруг. Сиди, ешь спокойно, не бегай никуда. Ну вот, началось. Попробую присесть, может, не сбежит. Чисти и ешь, хулиганка какая-то. Надо же ее спрятать куда-нибудь, эту шишку.
Придется дать маленькие шишечки, чтобы она смогла ее утащить. Да, вот нет, чтобы есть спокойно. Поймите, я не издеваюсь над белкой. Они, слава богу, наевшиеся, и шишек у них хватает, и в кормушке, и по окнам лежат везде. Но им все надо спрятать и утащить. Утащить и спрятать. Вместо того, чтобы покушать нормально. Так. Ладно. А, все. Оторвалась шишка. Не знаю, куда она с ней пошла. Но прятать. Это, наверное, точно. Нет, понесла к себе на елку. Ну ладно, это радует. Даже не на елку, а непонятно вообще, куда она ее понесла. Все. Ушла куда-то.